На этой кухне реализовано сразу несколько интересных моментов. Во-первых, вместо стандартной вытяжки здесь варочная панель со встроенной вытяжкой. Рабочая поверхность здесь из металла, как на профессиональных кухнях. Верхние шкафчики кухни с автоматическим приводом, а остров из искусственного камня. А смеситель здесь от компании Amaikiri с различными режимами, что очень удобно при готовке. Но это еще не все. В столешницу острова кухни встроен вот такой мини-бар с подсветкой, где можно хранить бокалы и какие-то принадлежности для кухни.